Всем привет, друзья! Сегодня у нас 18 января. Хороший морозный такой день. Утром было, загонял машину в гараж, минус 22 градуса. Ну, берется мороз, чувствуется. Классная зима, ничего не могу сказать. Но также классно в очередной раз уезжать с друзьями на отдых. Сегодня 10 утра. Сейчас меня заберут. И мы держим путь в другую теплую страну, которую на самом деле я мечтал увидеть и побывать. Поэтому в очередной раз выражаю благодарность фирме Дайкири в лице Андрея и Юли ввиду того, что предоставляю такую возможность поехать отдохнуть. Низкий поклон и уважение. Все-таки большой кусок работы делают они. Ну а здесь у нас вот такая красота. Сейчас приду на заправочку, в принципе близко, и оттуда поедем. Стоит морозная дымка. Ну просто невозможно не нарадоваться такой красоте. Я даже в летних кроссовках, ну в принципе, я думаю, комфортно. Буду уже немножко на опыте двух предыдущих поездок все-таки более четко снимать, показывать какие-то моменты. И в итоге буду делать более короткие видео. Сделал выводы для себя после монтажа. И просто не могу насладиться. Вот такая вот красота. Вот это зима в этом году. Класс. Не знаю, с утра было как-то грустно, потому что в очередной раз уезжаешь, и близкие люди, которых ты любишь, остаются здесь. Кажется, едешь на отдых, а на душе есть моменты, когда наворачивается слеза и просто-напросто не знаю чего. Сентиментальный стал. А может быть и был всю жизнь таким. Поэтому я считаю, эмоций не надо бояться. Я рад, что со мной это все происходит. И я рад, что наше большое путешествие начинается. Уже немного отходя от дома, я понимаю, что мне легче. Красота. В этом году достаточно снега. Я думаю, по приезду домой улетаем мы на месяц в очередной раз, чтобы уже полностью закрепить отдых, и уже по истечению месяца вдали от родины на самом деле тянет на родину и хочется быть здесь. Что дают путешествия? Путешествия дают понять, насколько мы классно живем, насколько мы в хорошей стране живем, какое у нас изобилие и в плане питания, и в плане свободы путешествия даже в самой стране. Можно рыбачить, можно ночные ездить, отдыхать на лодках, на скутерах и тому подобное. Все условия как бы созданы. Да, хочется, как всегда, большего заработка. Но будем надеяться, что наша страна даст нам возможность заработать и хороший труд и достойно отдыхать после него. Все, друзья, почти пришел, думал далеко, на самом деле близко. Все, буду всех держать в курсе событий. Все, прошли мы регистрацию здесь в нашем Минском аэропорту. И сейчас у нас час до вылета. Сядем по 100 грамм выпьем и просто отдохнем и полетим пить вот этот замечательный напиток Гавана Club оригинал. 30 евро стоит бутылка в duty free. Шеридан 41 евро. Друзья, вот он снова, этот коридор, ведущий на отдых. Все, до вылета нам осталось минут 15, прошли регистрацию. Летим сейчас в Шереметьево, час 20. Это у нас займет перелет. В принципе, новый хороший самолет. Посмотрим, как будет дорога в пути. И уже по прибытию в Шереметьево
пообщаемся дальше с вами. Перелетели с Минска, попали в Шереметьево. Сейчас будем в ожидании где-то часа 4 и полетим дальше. Перелетели мы с Минска, прилетели в Шереметьево, назван аэропорт в честь Александра Сергеевича Пушкина. В принципе, перелет был несложный, занял где-то час 20 по времени. Ну, посидел, помонтировал, не успели взлететь, уже приземлились. Сейчас у нас тут пересадка в Шереметьево. Грубо говоря, где-то часа 4 нам нужно здесь пройти паспортный контроль, и мы уже будем вылетать дальше. Остальные движения буду рассказывать, показывать. Так что путешествуйте. Люблю вас. С вами я, Сергей Лашкевич. Удачи. Ну и такой красивый сам по себе Шереметьево аэропорт. Тепло, уютно, комфортно, поэтому всю зимнюю одежду лучше с собой в теплые страны не тянуть. В предыдущий раз мы, когда вылетали в Таиланд, вот этот пробники коньяков, виски и всего остального можно пробовать, при этом наслаждаться этим ароматом и запахом. Повторюсь, кто желает, может попробовать дорогие коньяки и виски способом обоняния. Прошли паспортный контроль, всю эту бумажную волокиту пропустили в зону ожидания. В принципе, у нас между рейсами перерыв большой, 6 часов где-то. Ну, уже осталось 5, пока вся эта волокита с бумагой. Ну и сейчас отдохнем и будем садиться. Следующая точка отправления будет Гавана. Так что, друзья, летим на Кубу, и эти ролики будут про Кубу. Рад каждому, кто будет заходить и поддерживать меня. До встречи. Ну а что в ожидании делать в аэропорту? Само собой, общаться с друзьями, заниматься кто-то работой. И девчонки нас покинули, так что нам приходится коротать время так. Добра. Ой, вкусно. Красота. €511 евро. 511 евро. 290 вот евро цена такая. Реми Мартин. Красота. Шло наше время. Немножко перенесли другой гейт. И вот такая большая очередь стоит. Сейчас я займу очередь. И мы уже будем вылетать. Садиться, а там дальше вылетать. Идет посадка на самолет. Прошли регистрацию, и сейчас нас ждет небольшой перелет. Ориентировочно 12-13 часов. 14 часов говорят. Я не ожидал такого перелета. Это большой промежуток времени в Гавану. Поэтому надеюсь, что мы нормально все это перенесем, и все будет хорошо. Ну, а вообще могу сказать, что я счастлив. Сели в самолет, но есть нюансы. Вот такой вот большой самолет. Женя. А по багажу ручной клади много, и просто-напросто нету места, куда дополнительно поместить багаж. Поэтому как бы нюансы есть. Сразу думается, что желательно с одним рюкзачком, и
ничего лишнего с собой не брать. Полетим на Боинге 777 с большими такими двигателями. Не знаю, в компании красивой девушки, как ее зовут? Вот ее name? Sorry. И у нас будет даже дискотека своя сегодня. Надеюсь, кубинская музыка. Так что... Ой, оно еще будет, мюзик? Большой самолет на самом деле. Боинг 777. Меня больше радует, что сегодня 13 часов меня в полете будет сопровождать Мари. Очень симпатичная, наверное, кубинка. Немного разговаривает по-русски. Ну и, в принципе, если будет возможность как-то пообщаться, конечно, пообщаемся. Может, расскажет какие-то секреты пребывания на Кубе, так как это для меня впервые, чтобы немножко себя обезопасить. Ну или просто чувствовать более уютно в другой стране. Крылья от наледи помыли. Что, почти прилетели. Перелет у нас занял почти 14 часов. В принципе, немножко, чтобы сказать, легко, нет, тяжеловато. Желательно с собой брать подушку такую на шею, водичку с собой лишней не помешает. Единственный плюс, что тепло в салоне, комфортно, не надо никакие пледы и одеяла. Рассвет над Гаваной. Почти прилетели на Кубу, приземляемся. Я думаю, что почти уже осталось 100 метров где-то до касания. Взлетная полоса. Касание. Все, прошли таможенный контроль. В принципе, хотели меня немного кинуть на АПАЙ, типа электронный сертификат надо было. Россияне оплачивают, белорусы не оплачивают, но не получилось развести, все обошлось, все хорошо. Сейчас заказали такси и ожидаем, за нами приедет машинка и поедем уже на место нашего постоянного обитания в Гавану.